В этом сезоне мы тестируем вегетационные удобрения на подсолнечнике. Цель простая – понять, работают ли они на деле или это просто лишние траты. Мы вносим удобрения в разные фазы роста и смотрим, как это влияет на развитие и урожай. Следим за тем, как выглядят растения, как растут и формируется ли хорошая корзинка. В итоге станет ясно, стоит ли вкладываться в такие подкормки или лучше потратить деньги на что-то другое. Этот опыт поможет выстроить правильную и выгодную систему питания для подсолнечника.